Фенрир, богиня ветра. Слышишь ли ты меня? Богиня? Это божественное послание тебе. Да ну, напрямую мне? Услышь же его. Немедленно сделай шоколад и преподнеси его мне. А? Понимаю, понимаю. Сама богиня. Я-то думал, что-то серьезное. И еще Дорояки тоже отправь. И вот это вот божественное послание называется? Да, это божественное послание. Похоже, вы просто сладко... Это божественное послание! Но я ведь всего пару дней назад молился и делал вам подношения. Разве вы сами не говорили про раз в неделю? Молчать! Богам тоже надо чего-то желать! Ваши реальные мотивы легко угадываются.